У них есть такая проблема, вот у всех Camry. Утром, особенно зимой, когда похолодает, начинает стучать. С утра выехал, прокатился немного, и потихоньку уменьшается этот стук. Дело, знаете, в чем? Дело в стойках амортизатора и опорной чашки амортизатора. В них проблема. Так что вот так вот. Больше ничего. Рейка, все это постоянно целое. Только вот стойки амортизатора и верхние подушки чашки амортизатора.